Я в первую очередь хочу извиниться, я буду сидя, если можно. Я хочу поприветствовать в первую очередь председателя парламента, спикера нашего, приветствовать премьер-министра, всех, практически все правительство здесь у нас, всех приветствовать. Такое у нас нередко бывает. Приветствовать хочу своих коллег, примаров, председателей советов и всех, кто присутствует в этом зале. Сегодня мы с вами проводим чрезвычайную сессию, и для того, чтобы приветствовать флаги Республики и Гагаузии, прошу всех встать. Спасибо. Присутствуют 32 депутата, 3 по уважительным причинам отпросились. Кворум есть, заседание можно продолжать. Значит, повестка дня у всех, у депутатов на руках есть. Нам необходимо его утвердить. Кто за данную повестку дня, прошу проголосовать. Против? Воздержался кто? Спасибо. Слово по первому вопросу имеет Башкан Гагаузии Михаил Макарович Пармузан. Уважаемый председатель парламента, уважаемый премьер-министр, уважаемые депутаты парламента, председатель Народного собрания, депутаты Народного собрания, примарский корпус, все гости, приглашенные. Выступая по первому вопросу, могу сказать, что на территории автономного территориального образования Гагаузии обстановка сегодня спокойная. Все бюджетные учреждения работают в плановом режиме. Идет своевременное финансирование, соответствующие перечисления по всем бюджетным организациям. Экономические агенты работают в обычном режиме. Экспортно-импортные операции проводятся в плановом режиме. Отошли после всех этих новогодних праздников, вошли в рабочее русло. Бюджет утвержден, через казначейскую систему все платежи идут. И если говорить по охране общественного порядка, то по сравнению с январем прошлого года наблюдается некоторая тенденция снижения правонарушения общественного порядка. Ну и еще месяц не закончился, даст Бог, чтобы так и осталось дальше. Ситуация контролируемая, спокойная. Есть некоторая напряженность в обществе, вызванная тем, что звучат не совсем адекватные заявления со стороны президента Румынии господина Басеску, которые достаточно создают напряженность в гагаузском обществе. И если есть такая возможность у руководства Республики Молдова, чтобы эти территориальные претензии к Республике Молдова, которые озвучивает господин Басеску, надо прекратить. Люди в автономии это очень болезненно воспринимают. Во всем остальном плановом режиме, во многих населенных пунктах собираются местные советы, обсуждают вопросы, связанные с нашими реалиями, выдвигают предложения, мы их изучаем, информируем правительство, Народное собрание информирует парламент Республики Молдова, все решения, которые принимаются исполкомом, мы передаем в госканцелярию, они изучаются. Все решения, которые Народное собрание принимает, направляются в парламент Республики Молдова, публикуются на официальных сайтах, публикуются в газетах, информацию люди получают, все масс-медиа работают, каждый желающий может получить тот весь объем информации. Все заявления, поданные органам государственной власти, на них вовремя реагируются, даются соответствующие ответы, разъяснения, принимается решение. Чем-то особенным ситуация сегодня, я бы не сказал, что выделяется от обычного привычного режима жизнедеятельности всех служб в Гагаузии. Если есть вопросы, я готов на них ответить. Есть вопросы? Может, потом появится вопрос. Да, спасибо.